Стоит ли гидроизолировать ванну вокруг? То, что гидрофобные свойства будут там выполняться, все понятно. Но вопрос, для того, чтобы плитка лучше держалась. Мое мнение, что да. Так как гидроизоляция на цементной основе, на цементостружечных плитах, на аквапанелях она будет лучше держаться непосредственно, если будет сделана грунтовка, а потом еще и гидроизоляция. Как сцепка с основой должна быть намного лучше.